Ему больше 100 лет. Он стоит над океаном без защитных стен. Ему больше 100 лет. Он стоит над океаном без защитных стен. Это Памбанский мост в Индии, соединяющий материк с островом. Его построили британцы, и он до сих пор работает. В 1964 году здесь произошла трагедия. Поезд упал в море, а сам мост может открываться, чтобы пропускать корабли. Ты бы рискнул проехать по этому мосту? Напиши в комментариях.